Клиент решил сэкономить на качественной зарядке, но при этом сейчас поплатится в 5 раз больше за ремонт материнской платы. Видите микросхему? Эта микросхема отвечает за питание айфона, за зарядку аккумулятора. И как вы можете видеть, на этой микросхеме есть прогары. Это результат использования некачественной зарядной станции, зарядного устройства. И вот как вы можете видеть, эта микросхема требует замены. Сейчас я буду менять эту микросхему, обратно спаивать плату и собирать вот этот наш телефон.